Всем привет, друзья! Сегодня я сниму обзор на свой эндуро велосипед Focus M 8.8. Ой, знаете, ребят, что я сделал с человеком, придумавшим название для этого велосипеда? Я бы въебал ему свою фирменную трешку. Я решил снять обзор на этот велосипед, потому что, когда я его покупал около 2 месяцев назад, на него практически не было обзоров, только пару англоязычных. Я думаю, кому-то может быть полезен мой опыт эксплуатации. Начнем обзор самого важного, что может быть на велосипеде, это рама. Велосипед имеет раму с карбоновым передним треугольником и алюминиевым задним. У меня есть второй велосипед Specialized Turbo Levo с ходом подвески 140 мм. Этот же велосипед с ходом подвески 170. Он имеет более заваленный угол рулевой, 64,8 градусов. И на нем гораздо легче делать там manual, bunny-hop. Я уже успел съездить за время владения на большинство спотов нашего любимого города Минска. Велосипед имеет довольно длинную базу, 1200 мм. И за счет этого на дропах, всяких трамплинах он чувствуется довольно стабильным. Насчет трансмиссии. Изначально здесь стоял переключатель монетка SRAM SX. Это вообще самая низшая в линейке SRAM трансмиссия. Она у меня разболталась, все, перестала работать, поэтому я поставил SRAM GX и монетку переключатель. И сейчас все стало хорошо работать, ничего не трещит, не стучит. Вот. И мелкие какие-то неровности вилка отрабатывает так себе, но в целом для фрирайда, даунхилла, прыгать дропы, хорошая вилка, не пробивается и в целом норм. Лайк. Если вы покупаете, собираете велосипед и на нем стоит трансмиссия SRAM SX, вам стоит задуматься, потому что, скорее всего, если вы экстремально катаетесь, он у вас быстро разболтается и перестанет держать цепь. Пройдемся по комплектации велосипеда. Здесь стоит вилка RockShox Yari. В принципе, хорошая, надежная вилка. Она отличается от Lyrica и Pike тем, что здесь стоит motion control. Там же стоит уже Charger, это более продвинутый картридж, он лучше имеет более плавное страгивание. Здесь стоит амортизатор Fox QX, не на кашине, обычно черное покрытие. В принципе, хорошо работает за счет подвески самой. Она имеет хорошую прогрессию. Кажется, вообще не прибывал, то есть очень хорошая подвеска. Здесь стоят обода Race Face, очень хорошие прочные обода. Много раз прыгал и в плоскости, и там не долетал дропы. Нету ни восьмерок, ничего. Покрышки Maxxis Minion. Не особо накатистые, если вы едете по асфальту, но на трейлах отличные покрышки, классно держат. Здесь стоят тормоза SRAM Glide R, 4-поршневые. В целом довольно мощные тормоза. Они пока что не подвозили меня. Ротора тоже хорошо охлаждаются, не перегреваются. Здесь стоят педали Trend Brothers. Я на все свои велосипеды ставлю эти педали, отличные педали, свои деньги, отлично держат ногу, много шипов. И вообще, в принципе, удобные для посадки ноги. Здесь стоит TTL Prime Shop на 150 мм. С моим ростом 180 мне ему хватает. Он имеет небольшой люк, в принципе, вполне адекватный. В общем, я могу посоветовать этот дроппер. Мне он понравился. Я сейчас рассказывал про
стоковые вообще запчасти, кроме переключателей и монетки. Вы можете посмотреть, почитать про них подробнее на сайте Фокуса. Подытожим. В общем, велосипед получился сбалансированным за свой ценник. Я его купил за $3000, ну, с доставкой. Этот велосипед больше подходит для фрирайда, возможно, даунхилла, эндуро. Он не очень едет в гору за счет своей геометрии, но в целом он легко дергается и имеет хороший запас прочности. Если у вас остались вопросы, пишите мне в комментариях под видео, или я оставлю ссылку на свой инстаграм. Time to run it all. I wake up. Yeah. I wake up, flex, thumb down now. Check, no drip, this. Time to run it all. No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Time to run it all.